us. Niggas be envious. I know why they hating on us. Cause the style so fabulous. I'ma be real on us. Nobody got nothing on us. Girls be all on us from London back down to the US. Итак, всем привет, это обзор на McLaren Senna. Перейдем уже сразу к сути. Коробка стандартная для Лего, на передней стороне машина на красочном фоне, сверху характеристики настоящего спорткара, на задней стороне перечисленные немногочисленные функции. Что меня сильно удивило, размеры коробки. Она огромная и почти догоняет коробку от 42 на 99. Сравнение размеров, какого вы видели ранее в ролике. Здесь нас ждет много деталей, а также до хрена наклеек, которые, к моему удивлению, не помялись. Инструкция тоже стандартная, но есть прикольные развороты, где сравниваются спорткар и модели из Лего. Показаны наборы первого полугодия 2021 года. В конце список деталей. Те, в которые я тыкаю пальчиком, для меня новые. Вообще, этот набор оказался для меня хорошим ресурсником, так как за 2700 рублей с копейками я получил множество полезных деталей. А теперь от ресурсности давайте перейдем к сборке. Мне понравилось решение поставить уголки для мотора через деталь. Вроде просто такого еще не использовал. Вот такой громкий мотор у нас получился. А также изогнутая рама. А вот и собранная модель. Girl, you know you got me. With your pistol, shot me. And I'm here helplessly, in love and nothing can't stop me. You can't stop me once I started, can't return me once you bought it. I'm coming, baby, don't doubt it. So let's be about it. No, don't funk with my heart. Baby, have some trust. Выглядит так круто, что я все наклеечки аж наклеил. Детализация хорошая, моторчик стучит, колеса поворачиваются, двери открываются, салончик даже есть. Сама модель большая, почти как Defender в длину, но на полку самое то. Вот мы и подошли к вопросу, для кого же этот набор? Ну, его можно поставить на полку или пустить на детали, но для игры модель не подходит. Когда ее берешь сбоку, отваливается порог. На ковре тоже с ней не поиграешь. Так что делайте выводы сами. На этом все. Я с вами прощаюсь, оставляйте комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока!